Саженцы клематиса Марго Костер можно высаживать как одиночно, так и в композиции. Сорт отличается морозостойкостью, не требует особых условий, растет на почве среднего качества. Клематис Марго Костер отличный сосед для таких растений. Садовые розы, различные кустарники, лилии, флоксы, другие сорта клематиса. Крупномер Марго Костер, которая достигает 3 метров в высоту, карабкается по разным опорам. Красивыми, розовыми, крупными цветками можно украсить беседку или забор, старое здание или ограждение. Для обильного цветения клематису необходимо солнце и влага. Клематис гибридный Марго Костер — это лианы высотой от 200 до 400 см. Цветет растение в месяц июнь и июль. Размер цветка этого прекрасного растения достигает от 10 до 12 см. Обрезать растение нужно на высоте 30 см. Клематис гибридный Марго Костер создал Маринес Каста, Голландия. Годом создания растения считается 1890. Вы можете купить это растение в нашем интернет-магазине всесорта.ру. У нас огромный ассортимент семян, луковиц, рассады, саженцев и крупномеров. Доставка по всей России и СНГ. Для заказа перейдите по ссылке, которая находится под этим видеороликом, в описании. Лайкайте наши видео и подписывайтесь на наш канал, чтобы раньше всех узнавать про новинки российской и зарубежной селекции.